Всем привет! Сегодня у нас опять H5 дизель, наш всеми любимый 4D20. Ну, любимый как в кавычках. У большинства к нему сильно негативное отношение, хотя мотор на самом деле хороший, просто надо его немножко доработать. Потому что первая версия этого мотора как раз испытана именно на этих автомобилях, и она показала, что его надо дорабатывать. На более свежих моделях этого двигателя таких проблем уже нету. Вот. Ну да ладно. Автомобиль у нас, по-моему, из города Калязин. Один владелец. То есть человек покупал его с нова, он один же и ездил. На 50 тысячах в Москве в клубном сервисе он делал ремонт, замены прокладки. После этого он говорит, у меня, говорит, так и была какая-то канитель. То выбрасывает антифриз, то не выбрасывает антифриз. То греет печка, то не греет печка. Ну, в общем, короче, ездил, и в итоге уже ближе к зиме у него начались проблемы. То есть у него прям начало выплевывать уже антифриз. Он со мной созвонился, все, решили, что он приедет. И будем ремонтироваться. Ну а смотрите дальше. Ну что ж, вот он наш автомобиль. Значит, пробега здесь 100 тысяч. На 50 тысячах прокладку уже меняли. Как сказал хозяин, в одном известном сервисе в Москве. Ну, в принципе, я это уже вижу по белому герметику на постели. Уже знаем. Как он сказал, прошивка у него стоит Stage 2. Будет интересно на ней потом прокатиться. Проблема у нас все та же. Вышибает антифриз. Ну, здесь сейчас что-то есть. Ну, как по моему совету, он, чтобы доехать до нас, срезал резинку с пробки. Такую ситуацию мы уже тоже видели. Расширительный бачок расширительного бачка. Вот. Также попросили проверить форсунки, почистить рампу. Здесь будем также переделывать систему охлаждения. Ну, в общем, все по стандартной схеме. Замена ГРМ, замена помпы, ролики и прочее. Вот. Сейчас начнем ее разбирать потихоньку. Тоже буду по ходу дела показывать. Как я и говорил, пробег 100 тысяч. Масло не ест. Говорит, хозяин, в принципе, вполне доволен этим автомобилем. Достаточно часто ездит там, то ли в Астрахань. Да, по-моему, в Астрахань. Вот. Всем доволен, в принципе, автомобиль. Но вот опять у него началась проблема, вышибает антифриз. Первое, что прям бросается в глаза при разборке, это вот этот масляный фильтр. Не надо ставить такие фильтра, ребята. Это вообще непонятно что и непонятно кто. Система охлаждения на самом деле относительно чистая. То есть, что говорит о своевременной замене антифриза и о том, что антифриз был качественный. Трубы эти все равно гниют, какой бы антифриз вы ни лили. Потому что металл такой у китайцев паршивенький, откровенно говоря. Но это лучше, чем ничего. В радиаторе наблюдаем какую-то жижу непонятного цвета. Но это все равно будем промывать с химией. Будет более-менее понятно. Сейчас вот по антифризу скажу. Антифриз мутноватый, с сажей. Сразу видно. Собственно, вот мы разбираем, да? Хозяин сам говорил, что все оригинальное. Вот они еще ролики оригинальные стоят. Ремешок оригинальный. На ремешок уже так, смотрю, маслицем объелся. А маслице, вот оно, из-под прокладочки давит. Помпа, он сказал, хозяин, тоже оригинальная. Ну, как я и говорил, белый герметик. Узнаю руку мастера. Ну, продолжаем дальше разбирать. Ну что ж, вот мы сняли кожух. Текло тут с прокладки прилично. Это не с сальника течет, это вот именно видно, что это течет с прокладки. Да, вот смотрите. Вот прям хорошо видно. Вот он потек. Вот оно все стекало вниз сюда. Ну, это, блин, вообще опасненько. Что еще сейчас заметил? Вот этот ролик вот, они натягивали через низ. Вообще он как бы тянется по часовой стрелке. И еще интересный факт. Ремень стоял наоборот. То есть вот так вот. Должен стоять вот так вот. На заводе их ставят вот так вот. То есть когда это делали, люди направление даже не поставили, в какую сторону вращалось все это. А пофигу. Поставили как есть. Ну прикольно. Что ж, добрались до постели распредвалов. Состояние распредвалов очень даже хорошее.
То есть я нигде ничего такого криминального здесь не вижу. Масло хозяин лил в последнее время Лукойл. То есть достаточно чистый мотор. До этого, видимо, что-то лилось другое, потому что вот остатки старого масла еще тут присутствуют. Вот они. Вот. Ну, сейчас будем дальше разбирать и смотреть. Вот сейчас откручивал постель. Вот они следы. Постель была явно перетянута. Не 1 килограмм, как по мануалу у нас идет. И что мне больше всего нравится, вот они намазали этот герметик, а под ним старый герметик, тот, который был анаэробный. То есть они его даже счищать не стали. Я так понимаю, что они его обезжирили и поставили обратно. Молодцы, ребята, блин. Собственно, головку мы сняли. Прокладка вообще no name. Никаких обозначений нигде. Ничего. Вот. Продувало здесь по всей плоскости. Но здесь поршень отмыт. Вот там тоже поршень отмыт. Тут тоже частично. И вот тут отмыт. То есть продувало ее, по-моему, с самого начала похода. Вот. Поэтому по состоянию цилиндров, да, хон изумительный. По перекладочке. Нет, тут все хорошо. Тут все просто прекрасно. Изумительно. Вот почему я противник белого герметика, да? Вот сейчас сняли вакуумный насос. Как видите, на вакуумном насосе не осталось ничего. Все осталось здесь. Потому что он не держится ни хрена. Ну что ж, разбирали, выкручивали свечи. Одно обломило. Проверили свечи. Вот эта одна не рабочая. Вот эти две рабочие. Ну, за ту я уже ничего не скажу, к сожалению. Вот я сейчас смотрю на маслосъемные колпачки. И у меня такое ощущение, что их не меняли. Они дубейшие. Просто дубейшие. Я не знаю прям вот. Так, ну что ж, головка у нас готова. Уже седло поправили. Фаски поправили. Головка была ровная. То есть здесь сняли всего там 5 соток, по-моему. То есть ее буквально выровняли маленькую поверхность. Удивительно, на самом деле, что машина прошла на той прокладке 50 тысяч. Вот. Но, в общем, сейчас мы сделаем все. Соберем, дальше тоже покажу. Так, ну что ж, головка у нас установлена. Маслоотделитель поставили, ГРМ новый, помпа новая. Вот. Сейчас мы прокачаем топливо, зальем в него антифриз и будем запускаться. Ну, собственно, вот и все. Автомобиль уже масло поменяли, антифриз прокачан, печечка греет, прям дай боже. Вот. Все хорошо, работает изумительно ровно, все хорошо. Итак, значит, автомобиль мы благополучно отремонтировали. Все прошло достаточно штатно, достаточно быстро. Никаких сложностей у нас не возникло. Что мне понравилось на той машине, у него стоит прошивка от AVT Performance на Stage 2. Если верить графикам из интернета, у них же есть свой диностенд. Здесь они получают что-то порядка, по-моему, 206 лошадиных сил и 498 или 493 крутящего момента. Но это прям чувствуется. То есть турбояма не сильно меньше становится по сравнению с тем же самым адактом или какими-либо другими прошивками. Турбояма становится не сильно меньше. Но мощности прям чувствуется, прибавляется, потому что вот даже пробуя вот здесь покататься, выходишь на дорогу, тапку в пол, машина начинает прокручивать колесами и после определенного момента только начинает схватывать, потому что прокручивает она очень бодро. То есть но на сухом покрытии стартует она, конечно, очень бодро по сравнению с тем же самым адактом. Вот. Ну а на этом, наверное, все. Всем всего хорошего. Пишите комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Мы обязательно, я говорю, рады всем новым нашим участникам. В ближайшее время, может быть, там, по достижении 2000 аудитории мы проведем конкурс, где разыграем какие-нибудь там запчасти для ТО или еще что-нибудь. Мы пока подумаем.
Ну а на этом, наверное, все. Все. Всем всего хорошего. Пока-пока.